Здравствуйте! Меня зовут Людмила Пачкова. И а, сегодняшнее видео – это отчет о выполнении домашнего задания после 11 уже занятия прекрасного тренинга «Личная власть 2», который организовали и проводят Андрей Парабелов и Александр Бенуровский. Итак, в чем же состояло наше задание? А домашнее задание было следующее. Александр Белоновский вчера вечером нам позадачил следующего: те деньги, ту сумму денег, которую каждый из нас заработал дополнительно, то есть сверх обычного дохода в рамках тренинга, потратить на себя, получить от этого кайф удовольствия. Сумма, ну и заработанная в рамках тренинга помимо обычного заработка, у меня составило 1600 рублей. Причем это были мои первые заработанные Яндекс деньги. Я еще через интернет деньги не зарабатывала. В общем, у меня начало произошло такое прекрасное. И я проживаю в Украине. Для нас это эквивалент где-то 382 гривны. Я давно уже хотела приобрести себе сумку, поэтому для меня был вопрос решен прям вчера уже вечером я знала, что я на такую сумму денег э, куплю себе сумку. Я думала, что в принципе, ну вот э, на 382 гривны вот это и все. В принципе, если брать э, ну, достойную сумку, меня ждал сегодня приятный. Человек. Ну, во-первых, было очень хорошее такое доброе, теплое внутреннее состояние. Вот я когда шла выбирать эту сумку, вот ну, необычное, вот хорошее такое состояние было. И я пришла очень быстро, нашла ту сумку, которую мне захотелось купить, вот именно эту. И уже больше никуда не ходить и ничего не искать. Я ее выбрала, мало того, оказалось, что... На нее скидка, акции. Что было очень приятно, скидка составляла 20%, поэтому у меня еще остались деньги. И я на эту сумму вот что еще тебе подарила. Я купила вот такие новые сережки серебряные. А, причем когда-то у меня такие были, потом я одну серегу потеряла и сожалела какое-то время об этом. Ну вот сегодня я прям, когда поняла, что у меня остается еще небольшая сумма денег, думаю, так, ну что же мне еще хватит? Вот точно украшение какое-то себе серебряное куплю, потому что серебро не люблю. Я пришла и вот увидела, что в эту сумму а, у меня вписываются серии, мало того, у меня еще остается сумма денег на то, чтобы тебе подарить тян кисточкового массажа. Я позвонила подруге, договорилась и пошла еще себе такой подарок сделала. Поэтому вот день удался, настроение было и остается таким очень теплым, нежным, проникновенным. И вот точно для меня эти серьги и вот эта сумка, которую вот я вам показываю вот здесь. Видите, я специально мне отрезала этикетку, вот она на ней. Вот такая вот в бежевых стона сумочка, очень приятная, легенькая, светлая, а, которую вот хочется прям погладить рукой, она очень приятная, она очень и очень теплого, вот такого а, хорошего цвета. Поэтому день сегодня удался. и действительно я его буду помнить, так, такой яркий день, который подарил мне массу теплых и очень добрых ощущений и какого-то состояния или настроя вдохновения необыкновенного. Вот действительно подарок для себя. Спасибо. Всего доброго и до встречи.